Здорово! Не так давно я заглянул на Minecraft Wiki, где нашел интересное изображение. Оно отображает положение крепостей в Java Edition версии Майнкрафта. В каждом из колец находится определенное число крепостей, а также у них есть внешний и внутренний радиус. Координата Z в положении нашего самолета составляет 11400 блоков, а координаты X около сотни. Это получается, что мы находимся примерно посередине кольца, в котором можно найти 15 крепостей. Будем надеяться, что нам повезет отыскать ее где-нибудь недалеко, и нам не придется менять место временного пребывания. Построим землянку в яме, которая образовалась после взрыва крипера. Ее нам вполне хватит, чтобы кинуть кровать и 2 сундука с печкой. У нас осталось всего 2 жемчуга Эндера. Еще несколько мы потратили на сундуки. У нас была возможность купить жемчуг в деревне, от которой мы отъехали в прошлой серии, но это было дорого. Хотя на самом деле это было несложно, ведь тот же самый житель покупал склянки, а мы жили в пустыне. Казалось бы, озеро лавы, пара лопат и бесконечный источник изумруда готов, но у меня не было желания этим заниматься. А у вас, я думаю, не было бы желания на это смотреть. Зато у нас есть меч на добычу, который позволит нам достать жемчуг за пару ночей. Первый бросок показал, что нам нужно идти несколько назад и вправо от движения самолета. В любом случае, мы бы не смогли добраться туда с помощью транспорта. Будем стараться бежать по равнине, чтобы в случае броска ока нам не пришлось снимать его с деревьев. Через примерно полкилометра око Эндера повело нас в обратную сторону, как раз в неудобный уже темнеющий лес. Оказавшись среди леса, я бросил его снова и не понял, куда оно отлетело. Но око вынырнуло из-под земли, и похоже, мы нашли крепость. Я не буду копать под себя, но сделаю лестницу для быстрого возвращения. Нам удалось легко и безопасно добраться. Пещера вела прямо к залу с фонтаном, а слева в нем нам удалось обнаружить портал. Также перед порталом нам встретился сундук с обычной железной броней. Большую часть крепости я не исследовал. Думаю, мы вернемся к этому позже. В портале оказалось 2 глаза, вместе с нашими глазами 4. Остается найти еще 8. Интересно, что шейдерами железной решетки немного отражают цвет лавы, а я поначалу и не всек, почему решетка горит красным. С рассветом уходим из крепости, но предлагаю немного погулять вокруг. У нас есть около 30 стрел, не густо, поэтому для борьбы с кристаллами нам помогут снежки. Осмотревшись на горе, нам не удалось обнаружить ничего, кроме уже исследованной деревни, где мы купили пару зачарованных мечей. По пути собираем любые полезные ископаемые. Нам требуется опыт и предметы для торговли. Я скинул остатки угля и железа своему пассажиру. Из-за этого он предложил нам алмазную кирку с шелковым касанием. Действительно актуальная вещь, учитывая, что нам часто приходится таскать эндер-сундук. Хотелось бы еще кирку с удачей, но похоже придется закатать губу. Этот житель нам не предложит другой кирки, а значит, получить удачу мы сможем только зачарованием. И то, если повезет, и если я посчитаю нужным слить кучу опыта на 5-ю или 6-ю по счету зачарованную кирку. Главный инструмент для победы над эндерменами – вода. Козырьки показали свою несостоятельность в том плане, что они бесполезны от всех остальных монстров, особенно от криперов и зомби-детей. Вода же не защищает нас только от скелетов, но при должной защите в воде можно балансировать, питаться и отстреливаться от них. Также неплохо заставлять скелетов попадать по другим существам и таким образом наводить суету в нападении. Мне пришлось однажды вернуться в дом, чтобы сложить 1 жемчуг и восстановиться. Для защиты приходится есть хлеба больше, чем я его ем в реальной жизни. Кое-как дотянули до рассвета и по итогу получили 3 жемчуга с 2 людей края. Нашел в закромах 27 перьев, добрал кремня, угля и железа по мелочи и буду ждать следующей ночи. Мне уже самому не терпится пройти Майнкрафт впервые за последние 7 лет. К тому же в краю многое поменялось, а я в нем выживал последний раз в версии 1.4.7. Но на сегодня все. Всем удачи и до скорых встреч!